Сейчас перейдем к теме контент-маркетинг, тема, которую я очень люблю, потому что фактически вся компания бизнес-конструктор, которая на данный момент уже насчитывает тысячи клиентов в разных странах мира, она фактически выросла на контент-маркетинге. Я сам собственноручно настраивал первые инструменты и шаг за шагом проводил наше развитие через через эту вот систему контент-маркетинга, которая проходит красной нитью через весь бизнес. И э, сегодня мы поговорим с вами о стратегии контент-маркетинга, потому что, э, вы знаете, во всем интернет-маркетинге, поскольку мы сегодня говорим об интернет-маркетинге, э, есть часть связанная с инструментарием, то есть настройка, настройка э, таргетированной рекламы, э, SEO продвижения, э, создание каких-то посадочных страниц интернет-магазинов, аналитики и так далее. Это инструментарий. Это инструментарий. Инструментарий он подобен пианино. Да, вот, если мы возьмем любой музыкальный инструмент, он прекрасен, и любой из вас может подойти и нажимать какие-то кнопки. Но недалеко не каждый сможет сыграть на нем композицию. И вот как раз, когда мы говорим об интернет-маркетинге, инструментарий – это 20-30% факторов успеха. А 70% – это то, что вы специально или существующих клиентов. Три категории клиентов, работающих на рынке, или субъектов, работающих на рынке. Это те Лица или компании, если вы b 2 это индивидуальные клиенты, если вы b 2 это корпоративные клиенты, те лица, которые уже с вами работают, то есть те клиенты, которые уже стали вашими клиентами, вас покупают. Есть вот этот желтый круг, это люди, которые о вас знают, знают о вашей компании, но у вас не покупают. Вы у них есть в их системе координат, да, но они вас не покупают. И третья, вот эта большая внешняя окружность, это те люди, которые о вас даже не знают и те. И, конечно же, у вас не попал, ничего не покупают. Почему? Потому что просто они банально вас ничего не знают. Соответственно, это вот любая компания, работающая на рынке, она работает вот где-то в такой, эм, находится в такой ситуации. Да? Только у большинства компаний ситуация выглядит приблизительно вот так вот. Да? То есть важно помнить, что для того, чтобы... Эм, вы смогли построить, реализовать эту работу. Да? То есть, это что значит? Это выстроить отношения с этой девушкой. Первый шаг, который у нас должен быть, у нас должен быть продукт. продукт. Это две ноги, которые должны быть выстроены в любом бизнесе. То есть... Если у нас есть молодой человек, но он никакой, знаете, вот он не, на него смотришь, ну парень, мне кажется, у тебя в личной жизни будут проблемы, да? то, Соответственно, как бы мы ни, какую бы мы машину ни строили по выстраиванию отношений, ну, это будет достаточно сложно реализовать, да. Как бы он не ухаживал, как бы он красиво не не там подходил к этой девушке, то есть, первый шаг надо, я, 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 упаковать мальчика, да? то есть нужно упаковать мальчика, нужно сделать так, чтобы этот парень, типа, с которым мы, которого мы вообще будем выводить на рынок, чтобы он был реально классный. Да, то есть с мы будем знакомить с девушкой. После этого только мы можем уже выстраивать машину по ухаживанию, по знакомству с девочкой и по выстраиванию отношений. После этого переходим к выстраиванию отношений. И об этом, собственно, будем говорить. Будем говорить. А, вот. Значит, э, так я сказал, как я сказал, что э, есть для того, чтобы... Вот у нас когда есть три круга, да, есть круг, который, клиентов, которые у нас уже покупают, клиенты, которые о нас знают. И Люди, клиенты, которые о нас даже не знают. Смотрите, для того, чтобы мальчик, мальчику э, выстроить отношения с девочкой, что ему надо сделать первым? Комплимент. Познакомиться, правильно. Ну, первый шаг – надо познакомиться. А что ему надо сделать, чтобы при знакомстве, что она не забыть сделать при знакомстве, чтобы э, у него что-то там дальше могло сложиться? Сделать ей Комплимент, да, ну, да, пришел, сказал, привет, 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 я Кирилл, привет, привет, да, он привет, я Маша, очень классно, слушай, ты красиво выглядишь, там, не знаю, там, красивое платье, прекрасно, все, ну, все, давай, Маша, пошел. Да. Контакты. контакты, надо взять контактную информацию. И это первый шаг, когда мы говорим о контент-маркетинге, первый шаг, первый принцип контент-маркетинга, ваша компания должна превратиться в пылесос по сбору контактных данных э, ваших, вашей целевой аудитории. Я буду много говорить сегодня и о, пересечении онлайна с офлайн, потому что эти вещи работают в плане. Невозможно строить контент-маркет только, только в, онлайн. Вот, с моего личного блога. Вот адрес в Кунинский.ком, можете зайти посмотреть. Это, это, это блог, который раскачал компанию бизнес инструктор который работает уже на данный момент с офисами в двух, странах. А уже к 10 тысячам приближается общее количество клиентов. И, ну, и, мы, и мы делаем действительно... Есть, с очень, компания уже 110 человек работает. То есть, это достаточно уже масштабный проект, который вырос вот с этого блога. В какой-то момент я просто, я лично, я понял, я осознал, кто моя целевая аудитория, собственники бизнеса. Я понял, что у меня есть для них определенные решения. Я понял, что мне нужно системно коммуницировать с целевой аудиторией. И на данный момент у нас есть системная коммуникация. У нас есть два типа э, такого, информационных сообщений, которые мы даем целевой аудитории. Я это делаю в форме видеоподкастов. Это э, одна категория называется «Бизнес-инструменты». Каждый понедельник выходит выпуск видео, где называется бизнес-инструмент, я рассказывал какой-то бизнес-инструмент, например, как построить, какой должна быть структура отдела продаж, как разработать систему финансовой мотивации для руководителя производства, какая-то как такая узкая система, как управлять ликвидностью компании. Это узкий контент, направленный на целевую, на целевую аудиторию, на конкретную целевую аудиторию. Дальше уже Используя все остальные э, инструменты, и социальные сети, и email-маркетинг, и э, YouTube-канал, и так далее, мы ведем целевую аудиторию дальше на блог. Но цель, чтобы она попала нам на блог. Так, в чем еще плюс? Плюс в том, что блог – это площадка, на которой стоят наши когда аналитики. Когда они ходят то есть, когда люди ходят к вам на, на, на любые другие ресурсы, каналы, Facebook и так далее, вы намного, у вас намного меньше возможности анализировать их Лоб – это площадка, где вы анализируете, где аналитика находится в ваших руках. Плюс это ваша территория.